С возвращением, Джейсон. Я уже начал забывать о тебе. Рад тебя видеть. Нож у тебя? У меня. Ты вернулся к нам с тем, что потеряно. Проливал кровь наших предков. Теперь он у нас. И мертвые отомщены. Идем. Все вон! Чего ты хочешь? Спасти друзей. Ты уверен? Я хочу убить вас и Хойта. Когда-то, давным-давно, здесь было озеро с лотосами и чистой водой. Берега его были из мягкого песка. И воздух наполнял аромат цветов. Но под его поверхностью жил великан, поедавший любого, кто подходил к озеру. Воин из Северного царства прознал о великане и поклялся его убить. Он нанес татау на свое тело, взяв силу с земли мертвых. Затем он собрался и пошел по тропе к озеру с лотосами. Великан восстал из его вод. И воин поднял свой кинжал. И ему надсёк голову великана от тела. Голова великана упала на землю и стала нашим островом. А потомки того воина стали раки. Нашим народом. Теперь явился новый гигант. Докажи, что ты достойный. Помоги нам освободить пленных воинов. И я дам тебе силу, которую ты просишь. Хорошо. Тогда до скорой встречи. Воин. Друг! Друг! Джейсон, мы собираемся напасть на конвой с пленными Васа. Какой план? Засада. Твои помощники ждут тебя в Чёрчтауне. Им не терпится поработать вместе с тобой.
Так, хвати меня. Все, внимание! По местам! Рад тебя видеть, Джейсон. Колонна Васса пройдет здесь. Надо установить взрывчатку, чтобы перекрыть дорогу. Дай мне С-4. О, да. У нас мало времени, Джейсон! Стать взрывчаткой! Я занят, что там? Хотела сказать, что тут лодка. Когда вернешься? Не знаю. Но ты вернешься? Да. Ладно. До встречи. Они не понимают. Джейсон, иди! Ты нужен на башне! Это не пираты. Это вроде не люди, Васа. Черт! Это еще кто? Хорошо организован. Эти вроде как солдаты. Я
Я уже говорил тебе, что такое безумие. Безумие это точное повторение одного и того же действия. Раз за разом. В надежде на изменения. Это есть безумие. Когда впервые я это услышал, не помню, кто сказал эту хрень, я бум, убил его. Смысл в том, окей, он был прав. И тогда я стал видеть это везде, везде, куда ни глянь, эти болваны. Куда ни глянь, делают точно одно и то же. Снова и снова и снова и снова и снова. И думают, сейчас все изменится. Не-не-не-не, прошу. Сейчас все будет иначе. Прости. Мне не нравится, как ты на меня смотришь. Окей? У тебя проблемы с головой, думаешь, лапшу тебе на уши вешаю. Вру! Пошел ты! Окей? Пошел! Нахуй! Все в порядке. Я успокоюсь, братец. Успокоюсь. Смысл в том... Ладно. Смысл в том, что я тебя убил. Уже. И дело не в том, что я ёбнутый. Усёк? Это как вода под мостом. Я уже говорил тебе, что такое безумие. О, боже! Пошёл ты! Сукин сын!